Главного управления национальной полиции в Одесской области начинается с 19 февраля этого года. Она будет проходить два этапа. 19 февраля начинается тестирование полицейских и 29 февраля начинаются собеседования с членами аттестационных комиссий. Значит, во время тестирования полицейские будут отвечать на тесты по знанию законодательства, то есть там будет два блока тестов знания законодательства и также тесты, которые будут проверять экологическое мышление, ну и скажем так, сообразительность. В тестах по знанию законодательства в основном это будут вопросы по закону о по национальной полиции, по антикоррупционному законодательству, а также по Конституции Украины они должны продемонстрировать как минимум, как минимум по каждому из тестов набрать по 25 баллов. Это минимальный порог прохождения тестирования. На сегодняшний день, согласно тех данных, по которым, которые у нас есть по правоохранителям, мы планируем, что на тесты пойдет около 5000 правоохранителей, то есть те, которые изъявили желание пройти аттестацию для перехода в национальную полицию и занятие должностей уже, скажем, не временные должности, а постоянные. То есть те, кто на эти тесты не пойдет так или иначе, и их провалят, они уйдут из э, полиции? Да, они будут уволены. Но основной упор в тестах будет делаться на знание э, сотрудниками полиции законодательства это основное, что от них требуется, и также своих, скажем, функциональных обязанностей. Если это касается оперблока, то это их оперативное законодательство, которое касается оперативных действий, если это касается следователей, то, соответственно, законодательство, которое касается следственных действий. Какие вопросы будут на собеседовании с членами аттестационных комиссий, сказать сложно, потому что ни руководство национальной полиции, ни руководство полиции на локальном уровне, на комиссии, которые будут заседать, они не имеют никакого влияния. И комиссии, скажем так, вольны задавать те вопросы, которые их интересуют. Это касается как прохождения службы сотрудниками полиции, точно так же и, возможно, скажем, какого-то их материального достатка, их действий как в прошлом, так и в настоящее время, их отношение к реформе и их, скажем, их отношение к действиям будущей полиции. Комиссии будут состоять из 5-6 членов. Там будут входить представители как национальной полиции, так и Министерства внутренних дел, представители в том числе патрульной службы, которая была создана новая. А также по согласию туда будут входить как представители депутаты, точно так же и журналисты, представители общественных организаций и просто, скажем, граждане, которые изъявили желание принять участие в аттестации полицейских. Значит, в одном из помещений Главного управления национальной полиции подготовлен зал на 200 рабочих мест, в котором установлено 200 компьютеров. Здесь сотрудники будут сдавать тестирование в три смены, то есть 200 человек в три смены. Мы планируем, что будет проходить около 600 сотрудников в день. Нужно сказать, что тесты формируются центральным компьютером, поэтому никакого там доступа к ним, никакой возможности скачать их, там, списать и так далее не будет. Сдача тестов будет точно так же принимать участие сотрудники центра рекрутинга, и они будут следить за тем, чтобы сотрудники не проявляли, скажем, своих каких-то школьных привычек, да, не занимались списыванием, и в принципе списать не получится, потому что программа формирует вопросы так, что они ну, не идут у всех одинаково, то есть они изменяются, поэтому списать вряд ли получится. С 28 января когда был издан поручение главы национальной полиции Кати Диканаидзе о проведении аттестации в Одесской области, и также был подписан соответствующий приказ начальником управления главного управления национальной полиции в Одесской области Георгием Гуроновичем Лоркипанидзе о проведении аттестации сотрудников. И ожидаем, что наши ряды очистятся от внутренней коррупции от непрофессионализма и по результатам проведения уже не тестирования, но а тестирование, будет принято решение о назначении сотрудников, которые прошли аттестацию на постоянные штаты. программа перемешивает. Компьютеры соединяются с центральным сервером, который формирует список вопросов. Я поняла. То есть это из То есть из киевера... сервер откроется и скидывает. Mm -hmm. Тут да, еще да, можно было строить. Да, там можно столько. А ну это вообще как бы...